Уважаемые коллеги, добрый день. Сегодня у нас очередное совещание по вопросам экономической повестки. Напомню, что в ходе таких же регулярных встреч мы оцениваем положение дел и ключевые тенденции в отраслях реального сектора, финансах, в сфере услуг. И, конечно, постоянный предметный анализ текущей ситуации в экономике крайне важен, он всегда в нашем поле зрения. Особенно сейчас, когда международная экономическая обстановка объективно усложняется, когда товарные и финансовые рынки испытывают серьезные колебания из-за обострения глобальной конкурентной борьбы. Нужно не только отслеживать эти факторы, прогнозировать их изменения, а главное использовать открывающиеся возможности для развития собственного производства, торговых связей и экспорта, для укрепления отечественной экономики в целом, чтобы при любых внешних условиях добиваться поступательного, динамичного движения вперед. Об этом мы говорили в конце прошлого года на заседании Совета по стратегическому развитию и национальным проектам. Тогда была поставлена цель обеспечить стабильные темпы экономического роста с одновременным сокращением инфляции и сохранением низкого уровня безработицы. Статистические данные начала текущего года подтверждают важность и актуальность такого подхода. Как вы знаете, и правительство, и Центральный банк, и эксперты сходятся в оценке, что в этом году динамика валового внутреннего продукта будет чуть ниже, чем в прошлом. Но, собственно говоря, мы об этом с вами и говорили, мы к этому и стремились. Мы говорили о так называемой, в известной степени, мягкой посадке для того, чтобы сохранить макроэкономические показатели и, прежде всего, побороть инфляцию. Действительно, за январь-февраль рост ВВП составил 1,9% в годовом выражении. При этом более активно растет обрабатывающая промышленность, плюс 5% за первые 2 месяца текущего года. Вместе с тем, пока еще на высоких отметках более 10% остается инфляция. Как уже сказал, важно выйти на устойчивое замедление ценовой динамики. Особое внимание в сфере жилищного строительства. К сожалению, количество новых проектов, которые запускают застройщики, снижается. Этот факт, так скажем, требует нашего особого внимания, поскольку темпы стройки прямо влияют на доступность жилья граждан и, конечно, отражаются на загрузке смежных отраслей от производства стройматериалов до выпуска мебели и бытовой техники. Мы с вами договаривались держать на особом контроле ситуацию в жилищном строительстве и по ряду других направлений тоже уделять необходимое внимание. Правительство уже приняло ряд решений на этот счет, и сегодня прошу доложить, как они выполняются, какие дополнительные шаги необходимы. Добавлю также, что в жилищном и инфраструктурном строительстве зафиксирована наиболее сложная ситуация. Это показывает мониторинг правительственной подкомиссии по повышению устойчивости финансового сектора и отдельных отраслей экономики. И в этой связи отмечу, что кредитный портфель банков с начала года тоже снижается. Так, за первые 3 месяца объем рублевых кредитов бизнесу на балансе банков сократился на 680 миллиардов рублей. Объем кредитов физическим лицам уменьшился на 192 миллиарда рублей. В целом для экономики сокращение кредитного портфеля было компенсировано увеличением расходов федерального бюджета. Суммарно за январь-март текущего года его дефицит составил 2,2 триллиона рублей. Конечно, мы должны иметь в виду, мы знаем об этом, у нас и расходы, правда, увеличились по сравнению с аналогичным периодом прошлого года на 25%. Сделано это было сознательно с тем, чтобы участники экономической деятельности, все наши ведомства вовремя, своевременно совершили необходимые действия, чтобы до конца года у нас ритмично шла работа. Но, тем не менее, вновь подчеркну, увеличение бюджетного дефицита прежде всего связано с изменением графика расходов, о чем я только что сказал.
они перенесены на более ранние сроки, на начало года, чтобы федеральные и региональные власти могли быстрее запускать мероприятия нацпроектов, оплачивать контракты, начинать стройки, выделять финансирование. Но, тем не менее, в любом случае мы этот фактор должны учитывать. Наша экономическая политика должна учитывать этот подход. Давайте перейдем к обсуждению. Пожалуйста, слово Максиму Геннадьевичу Решетникову. Прошу вас.